Здорово, мужчина. Все у нас на ремонте К5. Но это касается любого автомобиля. Значит, причина обращения. Посторонний свист, пропала тяга. Не надо паниковать, не надо, парни, готовиться к глобальному ремонту. Проверьте обязательно первым делом состояние вот этих гофр. Это гофры здесь, парни, слабое место. Вот он ваш свист, вот и пропала тяга. Давайте, удачи вам, берегите себя.